Хорошо, у нас срочный видеомост. Еще раз я прошу всех поделиться эфиром. Сегодня Марине очень расстроена, и мы должны этот эфир сделать для того, чтобы все его увидели и члены правительства. Значит, с какой области Армении вы связались со мной? Ես ապրում եմ Ստեփանավանում, Լոռու մարզի Ստեփանավան քաղաքում։ Ես Մաթևոսյան Մարինեն եմ, մանկավարժ կրթությամբ եւ ուղղակի տարիքային արդեն ճիշտ է թոշակային տարիքս չէր, բայց առողջական պատճառներով մանկապարտեզից դուրս եմ եկել։ 40 տարվա մանկավարժական ստաժով։ Բազում հայրենասեր երեխաների, դուք ինքներդ վկայեք, Ռոման ջան, եղել եք մեր մանկապարտեզում, գիտեք մեր հայրենասերական դաստիարակությունը։ Այո, մակարդակը ինչպիսին է։ Աշխատանքից դուրս եկա, հանգամանքների բերումով ՌԴ-ում էի գտնվում, տղայական տեղեր։ Հետո եկանք Հայաստան, որոշեցի էլի աշխատել։ Իմացա, որ Տաշիրի կարի ֆաբրիկայում տեղ կա աշխատելու։ Գնացի աշխատելու, նշանակեցին բրիգադիր։ Արդեն մի ամսից ավել է, կարծես թե ամեն ինչ նորմալ էր։ Քանի դեռ Տաշիրի կարի ֆաբրիկայի դուրը չթակեց, հայակվեն։ Այսօր մեզ հավաքեցին ժողովի ամբողջ ցեխով, ասացին, որ պետք է հայակվե տեղի ունենա, Կալինինոյի բնակիչների, Տաշիրի բնակիչները կարող են մշակույթի տանը հայակվեին մասնակցել, իսկ ֆաբրիկայի աշխատողների համար հայակվեն կկազմակերպվի ֆաբրիկայում։ Բնականաբար ինձ մոտ հարց ցակեց, ես բարձրացրեցի հարցը, որ պարտադիր պայման է հայակվեին մասնակցելը։ Ասեցին պարտադիր չէ, բայց մենք ձեր մասին կարծիք կկազմենք։ Ընդ որում դա ասվեց բարձր տոնով, շատ ես գիտեք, ընդունում եմ, որ ղեկավարը կարող է ձայն բարձրացնի, եթե աշխատանքային ինչ-որ պահեր կան։ Ընդունելի չէ, բայց հասկանալի է։ Հասկանալի է, որ աշխատանքային պահերի ընթացքում կարող է ղեկավարը ձայն, բայց համոզմունքի համար մարդու վրա ձայն բարձրացնել, կներեք, ես դա չեմ կարող։ Значит, на работе вы работаете в Анадзоре. В Анадзоре это фабрика? Нет, это в Ташире. Поселенном пункте Ташире. Это называется фабрика Ташир-Кар. Ташир-Кар. И ваша директриса, да, директриса на повышенных тонах потребовала, чтобы вы подписались. Нет, она сначала нет, не в повышенных тонах. Но в повышенных тонах она мне. Ես հարցրեցի, թե պարտադիր է մասնակցությունը հայակվեին։ Ինձ ասեցին պարտադիր չեմ, բայց մենք ձեր մասին կարծիք կկազմենք։ Որից հետո ձայնը ավելի բարձրացրեց, ես խնդրեցի իր վրա ձայն չբարձրացնել։ Ընդ որում ես դա դույով չասեցի, ես պահպանեցի սուբարդինացիան, խնդրեցի, որ ինձ վրա ասեցի ձայներ մի բարձրացրեք ինձ վրա։ Մի խոսքով ժողովը ծրվեց, ես աղջիկներին խնդրեցի աշխատանքի անցնել, հանգիստ, բոլորս հանգիստ, անցնում ենք աշխատանքի։ Այսինքն ես ոչ մի վրդովմունք չմտցրեցի աշխատողների մեջ, ոչինչ չասեցի առավել, ոչինչ չասեցի, ասեցի աղջիկներ, անցնում ենք աշխատանքի։ Դեռ չէի հանգստացրել արդեն աղջիկներին, որ պետք է աշխատանքի բաժանում, եկավ բրիգադիրը, մյուս խմբի բրիգադիրը, և ժպտալով ինձ ասեց գնա տուն։ Ես նրա լռել այն համաձայնությամբ բոլոր աղջիկների հետ, քանի որ շատ էին կապվել, բոլորի հետ հրաժեշտ տվեցի, հավաքեցի իրերս և եկա տուն։ Հետո ես զանգեցի, ասեցի, որ ես հենց այնպես չեմ հեռանալու, ես դատի եմ տալու։ Որից հետո ինձ զանգահարեցին և ասեցին, որ մենք քեզ չենք հեռացրել, մենք քեզ ընդամենը ասել ենք գնա տուն, զանգելու ենք, ասենք վաղը կգաս։ Ասե, որ ես չէի գնալու այդ հանգամանքներում այլևս աշխատելու։ Այսինքն, да, понятно, что произошло, что происходит. Да. Բայց իմ ասելուց հետո, որ ես դատի կտամ ու ես հենց չեմ հեռանա, դրանից հետո արդեն իրանք սկսեցին ասել, որ մենք վաղը քեզ կանչելու էինք, որ դու ինքդ բարձրացրեցիր ձայնը, ես այո, բարձր տոնով խնդրեցի իմ վրա չգոռալ եւ իմ հետ դույով չխոսել։ Ես այդ տարիքի և ավելի մեծ տարիքի սաներ ունեմ։ Եթե ես այսօր ֆաբրիկայում աշխատում եմ, դա չի նշանակում, որ ես հարգանքս կորցրել եմ։
Թեկուս տարիքս հարգելով իմ վրա պիտի չճվային և ինձ հետ դույով չպիտի խոսեին։ Եթե սուբարդինացիան հարգում ենք, ուրեմն և ներքևից վերև պետք է դա լինի և վերևից ներքև։ Պաստորեն հիմա ստացվում այնպես, որ ինձ զանգահարեցին, ասում են, մենք ես ոչ թե ազատեցինք աշխատանքից, այլ ընդհանրապես ասեցինք գնատուն, որ վաղը հանգստացած գաց, չնայած ես շատ հանգիստ էի, ես արդեն բոլոր աղջիկներին հրավիրում էի աշխատանքի, աշխատանքային պրոցեսին։ Եվ ոչ մի ավելորդ խոսակցություն չեմ արել, որից հետո հրաժեշտ տվեցի բոլորին, հավաքեցի իրերս, և ինձ չասեցին, թե գնա ուղղակի հանգստացի, չնայած ես շատ հանգիստ վիճակում էի, հոգեպես։ Չասեցին, գնա հանգստացի, կգաս վաղը աշխատանքի, ինձ ասեցին, գնա տուն։ Ուրեմն, թույլ տվեք ես իմ կողմից առաջինը շնորհակալություն ասեմ, որ դուք ունեք ձեր կարծիքը ու ոչ մեկին դուք թույլ չեք տալու, որ ձեզ վրա ճնշեն ու այսպես ասած ճնշումով պարտադրեն ձեզ, որ դուք ինչ-որ բան ստորագրեք, այդ առաջինը։ Երկրորդը, ուզում եմ ասեմ, что я на русском скажу, что позор дирекции вашей ткацкой фабрики, вот пусть они тоже сегодня услышат. Мы болорет кисвек, а ташерум тоглесен. А мот лини дзер рекаваруцяна дзер тенорени. Орика дзер брачен шума, дзер нит банера банджем. Инка ориков иранук чуни бочмек, иранук чуни бочми тенорен. Никто, ни один директор не имеет права выгонять с работы человека и требовать подписывать какие-то ГАЭКБ. Это второе. Третье, Марина Джан. Ташир, я правильно понимаю, что это Самвела Карапетяна, населенный пункт, да? Это его? Я не знаю, чей пункт, нет, это само собой просто населенный пункт, город я Ташир. Понимаю, населенный, нет, я просто спрашиваю, Ташир, это Самвел Карапетян из Ташира, правильно? Да, да. Вот. Да. Если я увижу вашу директрису, я подойду, скажу, вот ты выгоняешь людей с работы, а Самвел Карапетян, миллиардер, его сын, вот вы говорите, ГАЭКБ, мы должны воевать за Карабах. Самвела Карапетяна сын не пойдет умирать за Карабах. Этого хотят жители таширцы. Я обязательно приеду в вашу... Нет, давайте я скажу, я обязательно приеду в вашу швейную фабрику поговорить с вашей директрисой, сказать, ну и Самвел Карапетяна будет ташириться, и кайра тогун чи уваркелю, арцахун карди. Ара Абрахамяна чи уваркелю. Таширу тез банер чен хасканун, бор мер хасарак достойно тверкнен кунун зовун. Ташир пиццан и рядонорены чиганали в зомби, понимаете? Так что позор директору вашей фабрики, это я говорю. Ուղիղ ճնշում չի եղել, ես ճշմարտության կողմնակիցն եմ, ասենք ինձ չեն ասել, հենց պիտի գնաս, բայց այն հարցին, թե պարտադիր է դա այդ քվեարկությունը, ասեցին, պարտադիր չի, բայց մենք ձեր մասին կարծիք կկազմենք։ Вам сказали собирать вещи и уходить домой. Это же сказал вам прекратил? Да, да. Потом сказали идти домой, а потом, когда я заявила, что я подам в суд, они мне сказали, что, мол, мы тебя не уволили, а мы тебя просто отправили домой, чтобы ты успокоилась. Но я сама была в спокойствии, вот, прям. Да. Никакого бунта, ничего не было. Наоборот, я созывала всех работать. Значит, это будет не пивный эфир, как видите вы в студии, я тоже все время работаю, дорогая. Я хочу сказать, что, во-первых, еще раз, никто не имеет права никого выгонять с работы за отказ подписаться под этим дерьмовым голосованием. И, во-вторых, если, не дай бог, они вернутся к теме вашего увольнения, то мы будем идти и к губернатору Лорийской области, и в прокуратуру Лорийской области, и в службу национальной безопасности мы пойдем туда, и мы скажем, что вас оставляют без работы. Вот если ташир гюгум эткина найма это норина, тыкин амот ленидзес, вордук мэтац дзель ашхата кицнерим, пахаджумек иранцит, еще урбан сторакрэл. Мэнк имиджадус ушадыр нэмэк инчакатаргум абовян каакум, инстерекуцун нэм бор, абовян Абовяни քաղաքապետը շատ կեղտոտ բաներ է անում, ու Աբովյանի քաղաքապետի մարդիկ նույն կեղտոտ բաներն են անում, հա, մենք ուշադիր նայում ենք ինչ է կատարվում Գյումրիում, որտեղ Գյումրիի քաղաքապետարանի աշխատակիցները շատ կեղտոտ բաներ են անում, տներով
գնում են ու պահանջում են ինչ-որ բաներ ստորագրել, այնպես որ այս պատմությունը միակ պատմությունը չի, մենք պետք է ուշադիր նայենք դրանք, որ գյուղում, որ քաղաքում, ով է ինչ քաք ուտում, ով է օրենքը հաղթում ու մարդկանցից պահանջում ինչ-որ բաներ ստորագրել. Մեր վարչապետը արդեն ասեց, որ մենք պետք է խաղաղ ապրենք մեր հարևանների հետ, նորից եմ ուզում կրկնեմ, որ Ռուսաստանում և Ղարաբաղում այն մարդիկ, ովքեր ասում են, որ մենք պետք է կրվենք, պատերազմի գնանք, իրանք ոչ կրվել են, ոչ էլ կրվելու են, հա, նույն Ռուսաստանում, Մայլնե ջան, глава общины Краснодара своего сына не отправлял на войну и не будет отправлять. Глава общины Ростова не отправлял своего... Ни один глава общины России своего сына не отправлял и не будет отправлять на войну. Огромное количество карабахцев заняты воровством денег на имени Карабаха. Да? Раз со своими священниками воруют деньги на имени Карабаха, они все почему не хотят мира с Азербайджаном? Потому что они потеряют деньги, они все на этом воруют деньги, Марина Джан. Они же все зарабатывают деньги, ташнаки зарабатывают деньги на горе армянских солдат. Езраз Гарегин зарабатывают деньги, Ара Абрахамян, рэкет устроился, всех собирает деньги, сам он не воюет, его люди не воюют, понимаете? Им всем нужна война, чтобы деньги зарабатывать. Им плевать и на людей в Лори, и в Ширате, и в Арарате, и в Арагазотне. Воевать можно. Мы можем воевать. Но сколько еще? Еще 35 лет? Еще? А воюют только достойные, только хорошие парни. А хитрые трусы, они воевать не будут. Вы знаете, вот заканчивая эфир, да, в некоторых телеграм-каналах сидят, меня критикуют. Это, как правило, или карабахцы, или из России. И никто не ставит вопрос. А вот эти администраторы телеграм-каналов, что же они не воевали, что же они не переехали после войны в Карабах, что же они не приехали жить дело в том, что брат нашей директрисы, вот, он тоже погиб в войне. Он тоже погиб в войне. Она не имеет права от вас требовать войны. Если ее сын погиб на войне, неужели она хочет новые жертвы? Если ваш сын погиб, вы еще хотите в гробах видеть других детей? А что же ты за мать, у которого сын погиб, ты хочешь и других детей в гроб положить? Почему вы нарушаете закон и требуете от человека, вышвыриваете его с работы и требуете подписать? Значит, она не хорошая женщина, раз она нарушает закон. А что, если она мать погибшего, она имеет право нарушать закон? Кто это сказал такое? Кто имеет право нарушать закон? Никто не имеет права нарушать закон. Ни брат погибшего, ни мама погибшего. Мы с глубоким уважением относимся к семьям погибших. Но никто не имеет права выгонять человека с работы за то, что он отказался подписывать. И никто не имеет права ходить по фабрикам и заводам, сувать этот список на месте работы и требовать подписать. Она нарушает закон. И пусть никто погибшими сыновьями и братьями нам не угрожает, потому что я сам не вылезаю из семей погибших. Я целыми днями только и помогаю семьям пострадавших. Но разве у меня... Вы знаете, Марина, я ни разу от чиновников ничего не требовал, я не нарушаю закон. Все должны быть равны перед законом. Поэтому никто пусть не говорит, кто семья погибшего, все должны соблюдать закон. Это нарушение закона. Заканчиваю эфир тем, пусть попробуют только вас уволить с работы. Вот я буду следить, пусть попробуют вас из села Таши, пусть попробуют вас уволить. Я сделаю так, что с вами уволили, что с вами связалось. Я уже туда на работу не пойду. Да. Почему? Вы не вернетесь, да, после этого скандала? Нет. Зачем мне туда пойти? Уже я туда не вернусь. Само собой, сейчас уже меня не уволят. Сейчас я же говорю, я написала, что я подам в суд. И мне уже говорят, мы тебя не уволили, а просто отправили домой отдыхать. Хотя они равнодушно смотрели, как я прощаюсь со всеми, как я собираю свои вещи и ухожу. Мне никто даже не намекнул, что мы тебя отправляем просто морально отдохнуть. Все. Мне сказали, идти домой. Все. Ну, после заявления, что я подам в суд, я так не уйду, уже стали другую песню спеть. Да. Ну что, мы заканчиваем наш эфир. Я еще раз напомню, что мы вам рассказывали о том, какая ужасающая обстановка сегодня сложилась в нашей швейной фабрике в селе, в населенном пункте Ташир, где директрисы не брезгуют
требовать от людей лично подписаться, настаивать. Потом бригадир говорит: собирайте вещи и вон с рабочего места. Я очень сожалею, что у нас такая позорная атмосфера в этой швейной фабрике. Еще раз напомню, что никому не позволено нарушать закон. Неважно, семья это погибшего, семья раненого. Закон превыше всего. Вам спасибо за то, что вы вышли в эфир. Давайте будем на связи. Если вас, вы действительно не хотите возвращаться на работу? Да, нет, если... я туда не пойду. Нет, нет, я туда не пойду. А как вы представляете мою работу там после этого? Я не представляю, нет. Не знаю. Хорошо, я давайте будем на связи, посмотрим, что там есть, куда вас можно устроить на работу. Хорошо? Я в Степановании найду какую-нибудь работу, ну и вы помогите мне, да, по специальной структуре. Да, знаете, я постараюсь это сделать, пойти, я знаю, что в Степановании хороший мэр, я ничего не буду требовать, я просто ему расскажу ситуацию и попрошу его лично посодействовать нам, и вообще наших ребят посодействовать вам, хорошо? Хорошо, Ромдян.